Вчера был день, как будто ясный. Светилось все, светился сам. А бытие несло ненастье, и где-то ветер тучи гнал. Над головой свет и солнце, смиренно все, краса вокруг. Но только листья шелестели, держись. Сейчас гроза придет. Но веры нет, ведь все так тихо. Да листья ропщут без причин. Но вдруг все стало грозным, сильным, раскат грома, молнии блиц и ветер. Сильный, мощный ветер сбивает с ног и режет глаз. И рядом нет уже укрытия, и сердце красок, ужас, страх. Где-то ошибка, что безвольный, подавленный, сломлен, наг стоит. Помилуй Бог, а мой святой кровью да разобраться в том, что я исправить сейчас могу. Или принять то, что случилось, без гнева, злобы и обид. Не успокоиться бы надо, чтоб не страдали все вокруг.